Проезжая часть отфрезерована на глубину 7 сантиметров. Сегодня дорожники начали снимать железобетонные бортики тротуаров и открывать деформационные швы. Их на основной части моста через реку Кострома 8. Полной замене подлежат все. Снимают служившие свой век слои, мастера тут же осматривают сохранность нижних конструкций и уточняют объемы предстоящего ремонта. Приступили к разборке железобетонного ограждения моста. Также будет разобрано выравнивающий слой железобетонного покрытия, защитный слой и также слой гидроизоляции. То есть где-то это сейчас, вот как мы посмотрели, это где-то порядка 15 сантиметров. В процессе будем сразу разбирать покрытие тротуара, демонтаж производить перильного ограждения, опор освещения, старых опор освещения. То есть в последующем все это будет меняться. Демонтажные работы на мостах можно выполнять в любую погоду. Здесь дорожники используют весь световой день, двигаясь навстречу друг другу сразу с двух берегов. Сегодня работали 23 человека и 5 единиц техники. Демонтаж дорожной одежды на низовой части моста дорожники планируют завершить в течение 10-14 дней. Особого режима безопасности для автодвижения на верхней части моста вводиться на это время не будет. По открытой для движения стороне моста по-прежнему разрешен проезд всех видов транспорта, в том числе пассажирских автобусов и грузовых фур. Однако на въезде со стороны Островского сегодня несколько часов дежурила машина ДПС, а на опорах освещения на переправе появились видеокамеры. Установлены видеокамеры охраны. Есть опорные пункты, есть охрана строительного городка и также есть охрана непосредственно самого моста. Схема движения согласована с ГИБДД. В настоящий момент установлены все соответствующие временные дорожные знаки. Бетонное ограждение установлено, штакетные направляющие. Строительный мусор вывозить решено по мере его накопления. Самосвалы предоставит Костромское коммунальное предприятие, специализирующееся на вывозе ТБО. Также к выходным на мосту развесят красные сигнальные фонари как дополнительную меру безопасности для водителей в темное время суток. Светлана Спиркова, Дмитрий Терпигорев, Кострома.